Смотри, какой мультиванчик. Хорошенький, хороший. Давайте посмотрим. О, это уже что-то интересное. Это прям вот что-то интересное, ребята. Смотри. Тауран есть, да? Неплохо. В дождик я так заскочил. 39, ребята. 39 тысяч. 20 год. Дизель 69 тысяч пробега. Смотри. Ну, неплохо. Автомат. 2-литровый. Ну, красавчик, да? Ну, вот именно такой четкий прям вот. Ну, да нечего даже сказать. 19 номер. На связи.